Так, всем добрый день. Сегодня мы посмотрим все нюансы скрипа ВАЗ-2115. Также может быть девятка, 9.9. Все семейство ВАЗов. Так, начнем с полки. Так, полка у нас обычная заводская стоит. Пробовал ставить, конечно, дерево, но дерево, по-моему, мне кажется, еще хуже. И с доработками, без доработок, там она будет скрипеть по-любому. Как бы вы ни старались, что бы вы ни делали, деревянная полка все равно будет скрипеть. Пускай что не говорят. Пробовал, стоит, менял, поставил опять заводскую. Заводской немножко проще бороться, потому как она вся на посадочных местах. Она становится ровненько, все четенько и все хорошо. Есть, конечно, небольшие нюансы у нее, потому как она вибрирует. Но это можно устранить с помощью шумоизоляции или уплотнителей каких-нибудь и все остальное. Так, рассмотрим. Первые у нас признаки скрипа задней полки. Это может быть что? Обычные стандартные андапки, которые они со временем все равно люфтят, и потом полка прыгает. Я их просто-напросто взял, поменял на обычные болты на 13 с гаечкой снизу и с шайбами. Это у нас правая сторона, это у нас левая сторона. Так все четенько, вроде бы затянули, все хорошо. Снизу я еще подложил шумоизоляцию обычную строительную, подложил на местах, там где она соприкасается с пластмассой. Так, по углам можно, там где резинки, поставить то же самое, шумоизоляцию ее трошки уплотнить, чтобы не терла об резиночку и не вибрировала. Поехали дальше. Это по полке. Ну, конечно, можно еще для дверей уплотнителем по всем краям пройтись, обклеить, чтобы она нигде не скрипела и было плотненько все. Поехали дальше. Дальше, что у нас может еще скрипеть? Это наши обычные вот эти вот два штырька. Они слева и справа у нас находятся. И вот эти вот разъемчики. Это у нас один. Это у нас другой. То есть, когда у нас появляется люфт на самом сидении, оно ходит, то есть неприятный звук, тарахтит. Как проверить, полка это или все-таки сиденье? Просто-напросто при езде откидываем верхнюю часть сиденья на низ, откидываем. Едем. Если скрип перестал, значит это сиденье. Если скрип не перестал, значит это полка. Так, метод простой и самый обыкновенный. Так, дальше, что у меня было? Разберемся. С полкой мы разобрались. Может скрипеть в двух случаях. Уплотнитель накидываем. За вот эти андапки заменяем обычными болтами на 13. И полка якобы должна перестать тарахтеть. Но есть небольшое но. У нас снизу на ВАЗ-21.099 и 15 есть вот такая вот еще у нас, они называются, если я не ошибаюсь, вот такие вот железные прутья, которые поднимают багажник. Кстати, в следующем видео могу рассказать, как сделать, не ставя обычные амортизаторы, которые держат багажник. Просто их напросто натянуть правильно натянуть. Ну а я сделал что? То есть они у меня натянуты, все нормально, еще не совсем ресурс у них исходил. Я просто подложил теплошумоизоляцию, и между ними, между двумя вот этими вот палочками положил, еще тоже между ними положил. И плюс к этой полке, чтобы она не касалась, вот эта пружинка не касалась ни в коем случае, потому что будет касаться, полка все равно, как ни крути, она будет немножко вибрировать и будет стучать. Это еще один как вариант шум. Дальше
Еще у нас может быть шум. Шум при нажатии автомобиля вниз, и он такой поскрипывает. А это уже у нас резинки и верхние резинки амортизатора, которые они там идут с втулочками. Их просто-напросто надо втулку поменять. Это будет у нас слева и справа поменять. Но лучше, если меняйте сразу две. Потому как если одна пошабашила, пошабашит другая. Или будет скрипеть. Это еще один. При нажатии вниз. Вниз. Причем это ощущается просто. Кладете руку, а вот это вот тут вот у нас пыптик есть от стойки, которая выходит, он там под, по-моему, шестигранник верхний, и начинайте, чтобы кто-нибудь нажал, и если почувствуете стук или скрип, это он, это не полка, это не сиденье, это просто-напросто резинки и втулочка заднего амортизатора. Так. Дальше, если вы с полкой разобрались, полка не скрипит, амортизаторы не скрипят, но у вас все равно где-то есть скрип. Есть скрип. И скрип неприятный. Есть еще один нюанс. Сейчас покажу вам. Он находится у нас под сиденьем, где крепится верхняя часть. На вот этих вот гребаных болтиках. Это один, там у нас слева, и вот справа второй. Если они затянуты до конца, и если сверху у вас нету люфта, кузов играет и все равно будет скрипеть. Что я сделал? Просто отпустил чуть-чуть слева и справа, чтобы был люфтик снизу, и скрип ушел. Может, кому-то видео будет полезно, ставьте лайк, кому-то нет, ставьте дизлайк. До свидания.